Да, всем привет, с вами... Итак, всем привет, с вами Серабян. Сегодня мы снимаем туториал по изделию камина. Сейчас я вам покажу его в действии и перейдем к постройке. Так, это кнопка для загона, ну, он уже горит. Это кнопка для тушения. Это опустить, поднять калитку. И этот рычаг для того, чтобы можно было наполнять фаерболами наш наждачек. Так, перейдем к постройке. Тут ставим наждачек. Наждачек, а через 3 блока ставим липкий поршень. Так, то есть наоборот. Тут ставим наждачек, а тут липкий поршень. Все. Теперь это все дело мы заставляем. Или опять не так. Идти вот тут. И через 3 клетки вот тут. Да, вот. Теперь все правильно. Заставляем это все. Так. Тут выкатываем 2 ямки вниз. Опять же ставим липкий поршень. На него ставим кирпич. Тут ставим красную пыль. Тут кирпичи. И все. Дальше. Вот. Дальше все это опять заставляем кирпичем. Тут ставим адский камень. Тут выкапываем 2 ямки вниз. Раз. Нет. Так вот было правильно. Раз. Два. И туда ставим красную пыль. Рычаг. А, нет, блин. Надо повыше ставить. Странно, что не получилось. Ладно, делаем так. Что нафиг? Значит, так попробуем. А, да, все. Не так сделал. Дальше для маленького декора все это нафиг составляем. Так. Ну и тут можно. Все. Так. Теперь осталось только наполнить наш раздатчик карбона. Все. Готово. Точнее, еще не готово. Тут нужно по краям поставить кнопки. Вот теперь все готово. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. И, кстати, я хочу еще сказать, что если кто-то на меня начнет гнать в комментах, что это видео я сплагиатил, точнее эту постройку, да, я это сплагиатил, у пользователя канала SuperEgesi. Его видео будет в описании, точнее ссылка на его видео будет в описании на это видео. Ну, всем спасибо, всем пока.